на цыпочках по краешку мечты. Под шепот звезд и музыку вселенной, дыхание от восторга затаив, была я нынче в сказке несомненно. Читала небу новые стихи, легко, как будто воздух выдыхала. Слова в них, словно искорки, легки, а в звуках сама радуга играла. Два ангела кружили надо мной, и еле слышно крыльями шуршали. Звучал негромко голос мой грудной, они в тиши стихам моим внимали. Душа легко парила в небесах, при ней открылись даже двери рая, и мы бродили в сказочных садах под дивную мелодию рояля. Сама судьба играла для меня, стекали звуки, словно капли, вечность. Принцессой одинокая луна задумчиво глядела в бесконечность. На цыпочках, по краешку мечты, я шла навстречу новому рассвету. Что это было? Лишь мои стихи остались светлой памятью об этом.